с спочатку, короткий комментар, по теме питания журналистов. Да ну что тут комментировать. Проиграли. Хорошей командой подошли к этой игре с кадровыми проблемами, вы знаете. Помимо травмированных игроков есть дисквали... дисквалифицированные. Мы подошли, или нас так подвели, кому это сейчас интересно. Самое главное, что это наши проблемы. И... Динамо сегодня показала, наверное, самую лучшую свою игру. У нее все получалось. Мы пытались противостоять даже такому Динамо. Мы пытались действовать компактно, играть на контратаках. Первые там, минут 15 у нас это получалось. Но, к сожалению, индивидуальное мастерство киевского Динамо сегодня намного выше игроков Ворсклы. И где-то это сыграло Помимо тех проблем кадровых и индивидуальное мастерство сыграло свою роль. Поэтому я, Динамо, заслуженно победила. Мы поздравляем с победой. Всю эту игру надо забывать и готовиться дальше. В истории такого еще не было, как В истории, наверное, в мире такого еще не было. Я не знаю. Тяжело. Мне действительно, нам сейчас надо думать. Я уже все, эту игру не вернуть, и все как есть, мы действительно по делу. Динамо выиграла, но больше беспокоит здоровье футболистов. И к этой эпидемии мне тяжело сейчас говорить, мне жалко действительно этого парня. Он накануне перед игрой, мы беседовали с ним, я беседовал, и он хотел сыграть против Динамо. Пусть неудачная такая игра, но самое главное здоровье, сейчас доктора его обследуют, надеемся. Так хочется, чтобы а. ничего серьезного. Вы так, будь ласка. Спасибо, ну, сами сказали, эту игру нужно забыть, готовиться к будущему. О а будущем. Ни для кого не секрет, что у Ворства опять-таки серьезные проблемы финансовые. Вот. Имели ли вы разговор на эту тему с вашим президентом Константином Живаро? Если да, то пришли к чему-то конкретному? Каковы перспективы ну, вы знаете, сейчас ссылаться на проблемы. Безусловно, сейчас у многих клубах проблемы, в стране проблемы. И есть, есть вещи намного важнее. Но, тем не менее, вопрос прямой, это касается нашей работы и работы футболистов. И хочется, хочется стабильности, хочется и будущего хочется. Но не всегда так получается, как хочется. Я, э, не могу, мы благодарны нашему почетному президенту. Как бы там ни было, есть задержки по зарплате. Они то увеличиваются, то сокращаются. Но э, от нас не зависит, Наша, у нас в команде считаю. Считала сегодня, считаю, работают профессионалы, ребята с пониманием относятся и бывают такие моменты, что от нас ничего не решают. Мы готовимся дальше и будем работать, и что бы нам это ни стоило, мы будем до конца, до конца до зимы, до конца чемпионата работать и радовать, стараться радовать своих болельщиков. Володимир Витальевич, питание. Василий Викторович, такие запитания по гравцам. Я сегодня слышал, что дал и это, снова лучший. У вас, мабуть, Влучана така головна біль була, кого ставити у захисті, праворуч, ліворуч. Ви сьогодні поставили талку на місце правого, ми вже забули, що він грав, але він може грати, де завгодно. Але все ж таки дитячі чесноком, на наскільки я так пригадую, перші грали в цій з'язці в центрі оборони. Наскільки, на ваш думку, вже не матчу, це виправдано було, Чи все ж таки краще було ставити скляра туди. Ну, це важко сказати. Ну, деякі оцінки у вас вже є такі швидкі. Ну, вы знаете, а если бы Скляр плохо сыграл, вы бы задавали тот же вопрос, тем более, э, и сказали бы, что опять наступил на те же самые грабли. То, Саша в прошлой игре мы проиграли, помните, здесь, и он играл крайнего защитника, нет. Тут, вы понимаете, тяжело, нету кем вольеровать. И мы действительно, у нас сегодня на замене сидело четыре футболиста молодых, которые вчера играли за дубль которые еще даже, даже не попадали в запас. И э, понимаете, ну как тяжело. Мы, я хочу сказать, что и перед игрой никакой у нас паники не было. И я видел и настрой ребят, они готов, готовились и серьезно отнеслись к своему делу. Но это футбол, и э, поставить так или иначе уже ничего не поменяет. Мы уже в спокойной обстановке просмотрим еще эту игру, проанализируем ее, и ребята увидят свои ошибки. Сегодняшняя игра нам тоже много чего рассказала, подсказала, но э, больших маневров мы сделать тоже не могли. Поэтому было принято решение так, как было принято, и сейчас жалеть о чем-то или сожалеть, или... Ну, не вижу смысла. Спасибо. Будут еще что, мая, под... а -а -а. спасибо спасибо я всем желаю удачи